Это восьмой цифровой форум, который проводит ассоциация, и думаю, что э, большинство тех, кто приехал сегодня в достаточно сложное время для Украины, все-таки приехал сегодня в Киев, чтобы принять в нем участие, э, не пожалеют об этом, поскольку, на мой взгляд, э, это был очень эффективный форум. Но прежде всего, хочу отметить уровень представительства тех, э, органов э, государственной власти, которые э, в той или иной степени задействованы в цифровой реформе, и Национальный совет, и э, УДЦР, центр, Украинский Державный центр радиочастот, и э, Администрация электросвязи, и э, Антимонопольный комитет, и многие другие. Мне кажется, что э, никогда еще настолько серьезно и ответственно не принимали участие представители всех этих органов в наших форумах. И это свидетельствует о том, что уровень серьезности проблемы, наверное, уже осознан, во-первых, а во-вторых, все-таки уровень важности такого полилога с, и с общественными организациями, и с вещателями тоже, наконец-то, правильно понят. Понятно совершенно, что осталось очень мало времени, и в эти сжатые сроки нужно немедленно исправлять те ошибки, которые сделаны в ходе цифровой реформы. А ошибок сделано немало, и времени оставшегося может хватить на исправление этих ошибок только в том случае, если мы сейчас все скоординируем свои усилия, объединим их, и выберем правильные пути и как бы консолидируемся. Вот Мне кажется, что сегодня был сделан шаг к этой консолидации. Безусловно, вопросов и проблем озвученных было гораздо больше, чем э, ответов. Ну, это э, понятно совершенно, но самое главное, мне кажется, что эти вопросы были услышаны. И э, думаю, что, в общем-то, будут учтены при работе тех ведомств, которые вот, прислали сегодня к нам своих представителей. А это очень важно, э, потому что иначе мы не получим результата. Очень много интересных предложений сегодня звучало. Думаю, что ну, так всегда бывает, к нам на форум чаще всего приезжают очень активные представители телерадиокомпании из всех регионов Украины и э, их опыт, их знания, их э, какой-то анализ, грех не использовать. И думаю, что это тоже очень важно, о чем и говорили, кстати, представители Национального совета, что услышали для себя много таких э, важных и полезных э, советов и обратили внимание на какие-то вот существующие проблемы.